В эфире телеканала «Якутия-24» актуальное интервью. Научная сенсация в области археологии была сделана на острове Столбовом. Здесь в большом количестве собраны артефакты, относящиеся к палеолиту. Как утверждают ученые, это самая северная в Евразии стоянка палеолитического человека. На днях из экспедиции на Новосибирские острова вернулась группа ученых. И наш сегодняшний гость Томас Симакайтис, лаборант сектора археологии и этнографии Института гуманитарных исследований и проблем малочисленных народов Севера Сибирского отделения Российской академии наук. Томас Бернардович, здравствуйте. В чем сенсационность этого открытия, которое произошло на островах? Ну, если подтвердится факт того, что данные находки относятся к эпохе палеолита, то есть это как бы будет первой находкой, скажем так, пребывания человека на территории Берингии, ныне несуществующего участка суши, некогда объединявшего Северо-Восточную Азию и Северную Америку. До этого, известно, что во времена, в эпоху последнего оледенения, огромные объемы мировых вод были в замороженном виде сосредоточены на континентальных ледниках. Допустим, огромный ледник занимал большую половину Северной Америки и огромный также ледник северо-западную часть Евразии, где-то 1/4 гигантского континента. И за счет этого падал уровень Мирового океана. В какие-то моменты, скажем, 19 тысяч лет уровень Мирового океана падал аж на 120 метров. Ну и сообразно этому, в частности, архипелаг Новосибирских островов практически в полном составе входил в состав материка. Это, то есть нынешние острова, это были когда-то частью суши. Вода прибывала, убывала, но, как правило, большая часть Новосибирских островов оставалась в виде участка материковой составной материка практически на протяжении всего плейстоцена. И, естественно, вся эта суша была покрыта, не скажем буйной, но все-таки какой-никакой растительностью. Существовала биологическая жизнь, обитали крупные животные, представители так называемого плейстоцена или мамонтовой фауны, включая самих мамонтов, шерстистых носорогов, лошадей, сайгаков, северных оленей, овцебыков, бизонов. Естественно, если была такая крупная добыча, то и мог на нее охотиться человек. И, скажем так, вообще тема человека на Берингии, она муссируется очень давно. И вопрос всегда стоял над тем, чтобы найти неопровержимые подтверждения пребывания человека на Берингийской суше. Так заметим, что на Новосибирских островах уже были ранее сделаны открытия археологические. Самая северная стоянка вообще первобытного человека в мире – это на острове Жохово в составе островов Делонга. Это открытие было сделано если не ошибаюсь, в 90-91 годах. И с тех пор, как на севере работает замечательная экспедиция под руководством Питулька, ленинградского ученого. Но эта стоянка, она относится к эпохе мезолита. То есть это уже Голоцен, это уже наше время, скажем так. И в это время остров Жохово уже был островом, и те люди, которые проникали туда, они целенаправленно шли на остров уже. То есть они попадали на Жохово не по суше, не по Берингии, а переплывали, да. Это, скорее всего, была культура охотников на ластоногих, на белых медведей. Может быть, землепроходцев? В какой-то степени может быть, да, но землепроходцы обычно подразумевается такой уже более поздний исторический период, скажем, освоение Сибири, а тут речь идет о большой древности, мезолит. Такой вопрос: сообщили ли в мировому сообществу о итогах экспедиции, есть ли какая-то реакция? Пока что по местным СМИ прошла информация, что сенсация мирового уровня. На самом деле, из-за качества материала, на котором представлены артефакты, он очень слаб. Это предельно хрупкий такой материал, алевролит, на котором в других областях, там, где есть камень, древний человек просто никогда его не брал в руки практически.
А на острове Столбовой там получается, что скала, вообще весь Останец, он составлен алевролитами, вот этими самыми, песчаниками и известняками. Это вот самые такие неподходящие для археологии, для всех, скажем так, для всего временного спектра археологии как таковой камни. То есть сырье, оно, Очень хрупкая. да, слабое. Если человек его когда-то использовал для изготовления орудий труда, то только в условиях отсутствия камня, другого камня. Ну, такие случаи известны. А так вот получается, что, учитывая, что материал вообще сработан на таком хлипком материале, ну, как на таком хлипком сырье, по идее, надо было как бы провести, скажем так, посовещаться, посоветоваться с другими археологами, с палеолитчиками, вот как бы на предмет, скажем так, ну, точно ли вот эти артефакты относятся к эпохе палеолита. Ну, вот говоря про артефакты, что можете рассказать подробнее, что вот было там обнаружено, подробнее о находках? Ну, в общем, памятник, ну, стоянка сама по себе, она занимает вершину мыса Скалистый. Это северная оконечность острова Столбовой, обращенная к Северному Ледовитому океану. Она представляет собой такой утес, величественный утес высотой 130 метров. Прямо отвесно, вот, такой погружающийся в свирепые воды холодного океана. Памятник расположен на вершине этого утеса. И поначалу мы были ориентированы на артефакты, скажем, более поздних эпох, то есть на, скажем так, материалы дюктайской археологической культуры. Это поздний этап палеолита. Но первые дни вот что-либо найти на поверхности не удавалось, а потом вот обратили внимание на огромное количество вот этих обломков и отщепов на алевролите, на местной вот этой породе, хлипенькой такой. Ну и потом, сопоставив какие-то факты, вот мы пришли к выводу, что это вот стоянка древнего человека. Хотя бы на основании того, что, обследовав другие участки острова, мы не находили такого скопления вот именно битого камня. Только на площадке мыса Скалистый. И потом, чем южнее, чем дальше от мыса, тем плотность, число вот этих отщепов, обломков, оно все меньше, меньше, меньше. И в тундре уже такие образцы теряются. Просто вот камень, который лопался в силу там перепадов температуры или в силу морозобойных процессов. А такого, что вот именно колол человек, ну, вот эта технология, она, в принципе, описана еще 100-150 лет назад, как вот древний человек обрабатывал камень. Там есть своя специфика, есть своя, ну, скажем, не будем сейчас сдаваться в такие подробности, но технология, она отработана. И, естественно, какое-то число, скажем, просто камней, которые лопаются из-за морозобойных процессов, они в силу стечения абсолютно ни к чему не обязывающих обстоятельств, они приобретают облик артефактов. Но это случайность. А тут получается, что вот весь мыс, вся поверхность вершины мыса, она покрыта отщепами и обломками. Рукотворными, можно сказать. Ну да, то, что колол именно человек, древний человек. А в какой-то степени можно сказать, что вот именно обнаружение их такая небольшая там, счастливая случайность? То есть, или были догадки, что вот именно там надо искать, там будет найдено? Ну, все началось с того, что по программе «История Якутии» вот, мы у нас в лаборатории составили карту поверхности Лаптевского участка Берингии. Ну и на основании этой карты вычислили примерное русло прохождения Лены по территории этой ныне несуществующей суши. Выяснилось, что Лена, она проходила, ну, так называемая палеолена. То есть это тот участок Лены, который сейчас отсутствует. Это все залито водами моря Лаптевых. Он проходил именно возле острова Столбовой. И примерно в этой же точке Лена сливалась с Яной, еще одной великой сибирской рекой. В какие-то временные периоды, допустим, Лена проходила
по восточному борту столбового, в какие-то по западному. В какие-то моменты слияние происходило до столбового, в какие-то моменты, может, за столбовым. То есть в один момент, скажем, по восточному борту столбового проходила Яна, а по западному Лена. И к северу от мыса Скалистый, скажем, происходило вот это эпическое слияние. Это вот менялось все. И таким образом надо констатировать факт того, что остров, который является сейчас морским островом, он, по сути, всю свою жизнь являлся островом речным, ну, то есть в плейстоцене, по крайней мере. И он является, ну, таким, то есть его создала река. Он имеет форму речного острова. Он вытянут с севера на юг, и его нижний мыс, то есть северный мыс, он представляет собой такую скалу. Вот на основании этих фактов было решено, что там, возможно, Да, могло быть. ну, само по себе вот такая верхотура, как бы доминантная высота, она не могла не привлекать внимание древнего человека, потому что останец столбового, как таковой, он доминирует над огромной площадью, сотни квадратных километров, то есть над сотнями квадратных километров, скажем так, абсолютно плоской тундры степи. Томас Бернардович, у нас мало времени остается. Вопрос такой, какие исследования сейчас предстоит сделать и как это вот открытие может изменить устоявшиеся представления ученых? Ну, прежде всего, естественно, надо расширять исследования на Столбовом, обследовать другие участки острова, произвести вскрышные работы, проанализировать материал, который будет обнаруживаться. Ну и надеяться на то, чтобы найти вот останки тех людей, которые когда-то там жили. А так, в принципе, учитывая плотность артефактов на мысу, на поверхности мыса, приходится констатировать факт того, что там человек жил на протяжении очень длительного времени. Ну, естественно, повышается вероятность найти останки людей в этом месте. Ну и, по крайней мере, на данный момент я считаю, что во всей Берингии, на всем пространстве этой ныне несуществующей суши и вообще на пространстве всей Арктики, это самое перспективное место в плане того, чтобы найти древнего Проводить человека. исследования и поиски. Да. Томас Бернардович, спасибо большое, что пришли в нашу студию, рассказали о своем открытии. Я желаю вам удачи в вашей работе дальнейшей. Напоминаю, что это было актуальное интервью. Оставайтесь с нами. Российские космонавты